Добрый день, уважаемые журналисты, спасибо, что пришли. Не думаю, что нужно представлять этого человека, Ким Ки-дук, южнокорейский режиссер, который приехал на фестиваль независимого кино «Tomorrow» завтра. Его фильм «Лета» в конкурсе. Он проведет сегодня мастер-класс в 4 часа дня. И сейчас готов отвечать на ваши вопросы. Поднимайте руку, задавайте вопросы. Добрый день, мистер Ким. Константин Джариков, интернет-портал «Южная Корея». Такой вопрос. В 2004 году у вас был проект по заказу, вы делали календарь для Анастасии Баталии. Вот хотел узнать, какие у вас впечатления остались от работы с русским заказчиком, и интересно, часто ли вы соглашаетесь на подобные коммерческие заказы? 예, 2004년에 캘린더 한국 이미지로 찍은 적이 있습니다. 이쪽에 러시아의 모델 분이 한국의 한복을 입고 한국의 가장 아름다운 곳에서 캘린더를 찍은 적이 있습니다. 한국의 이미지를 알 수 있다고 했고, 또 그때 프로듀서가 이 캘린더가 이제 러시아의 많은 분들 집에 걸린다고 해서 한국의 이미지를 알릴 수 있는 기회일 것 같아서 그때 작업을 했습니다. Да, я тогда создала календарь с изображениями Кореи, российских моделей в корейских традиционных костюмах ханбок. Я хотела в своем календаре передать образ Кореи традиционный. И в то время многие продюсеры и другие искусства из России посетили точно 러시아에서 작업은 아직 구체적인 계획은 없고요. 어떤 그런 제가 한국 사람으로서 러시아에서 작업한다는 것이 또는 유럽에서 작업한다는 것이 많은 시스템에서 차이가 있기 때문에 아직까지는 그렇게 어떤 프로젝트를 준비해 보진 않았습니다. Нет, что не было больших проектов ни в России, ни в Европе, и большей частью это связано с теми препятствиями, которые связаны с системой европейской России. Ваш новый фильм называется «Пьеца». Скажите, пожалуйста, какое из изображений матери, обладающей сына, вам наиболее близко? Множество, что берется с 피에타, 제가 이제 모델로 삼은 피에타는 이제 이탈리아의 바티칸 성당에 있는 피에타 상이에요. 저는 그 피에타 상이 가진 어떤 이미지가 굉장히 우리 현대 우리가 살아가는 삶을 우리가 살아가는 삶의 이미지를 잘 표현한 어떤 조각품이라고 생각합니다. 어느 부분이 아니라 그 전체의 어떤 느껴지는 이미지가 우리의 현대 모습을 잘 표현해 주는 것 같아서 영화의 제목으로 또는 영화의 어떤 주제로 삼게 되었습니다. В качестве модели я использовала скульптуру Пьета, которая находится сейчас в Италии, в Ватиканском соборе. Я считаю, что именно она отражает образ, который сложился в современном мире, даже в современной жизни. И именно эту скульптуру я выбрала темой своего нового фильма. Светлана Юрьевна, российская газета.
Вы приезжали в прошлом году на день рождения журнала «Русский пионер», и вы очень красиво пели. Насколько знаю, вы пели на фестивале, который прошел, и на другом фестивале. Каков внутренний мир человека, который вот так красиво поет? Как вам это помогает, когда вы делаете кино? Спасибо. 네, 작년에 제가 이쪽에 어느 회사에 초청으로 잠깐 와서 어떤 모임에 가서 이제 노래를 불렀죠. 아리랑이라는 노래를 불렀는데, 그러니까 제가 만든 영화도 아리랑이라는 영화가 있고요. 한국 사람들의 어떤 아픔과 슬픔 또는 기쁨 이런 것을 표현하는 노래가 있는데, 그게 이제 한국 사람들은 아리랑이라는 노래를 그렇게 생각하는데, 그 노래를 기회가 되면 한국의 문화로서 이렇게 좀 이렇게 전하고 싶어서 제가 이렇게 부르는데, 제 영화하고 많이 이미지가 비슷한 것 같아요. Да, меня в прошлом году пригласили, и я спела там песню, конечно, традиционную песню под названием «Арива». У меня есть фильм с таким же названием, и он отражает грусть, печаль и боль корейского народа. И я бы хотела этой песней, в том числе, передать часть корейской культуры. В фильме «Операция» зафиксировано состояние художника между глубоким кризисом и выходом из этого кризиса. По сути, вы во многом повторили состояние своего героя, который находится между зимой и новой весной. Каким вы чувствуете сейчас себя, тем же языком обратившимся, родившимся заново? Спасибо. 예, 아리랑이라는 영화는 저 개인적으로 굉장히 어떤 슬럼프에 빠졌을 때 제 마음을 찍은 영화입니다. 근데 어쨌든 우리가 살면서 사람에 대해서 또 영화에 대해서 어떤 슬럼프를 겪을 수 있다고 생각합니다. 저도 그 중에 하나로서 그런 시기가 있었고, 아리랑 영화를 찍으면서 그런 많은 것들을 이해할 수 있는 계기가 되었고, 지금은 예전에 그때보다는 많이 편한 상태이고, 그래서 피에타를 찍을 수 있었을 것 같아요. Да, именно в тот момент я находился в личном кризисе, который испытывали многие люди за свою жизнь. Девушка, извините, вас не слышно, абсолютно. Но вот у меня это был своеобразный способ многое понять, многое воспринять, многое в своей жизни. И я хотела это передать на фильме. Прежде всего хотела поблагодарить вас, что вы приехали в Москву, и хотелось бы уточнить, как возникла идея фильма «Лета», и в одном из интервью вы признали, что действительно считаете ваши поздние фильмы, поздние работы уже визуально, что визуальный ряд не столь значим, красота фильма не столь значима. В этом же фильме, на мой взгляд, опять красота изображения, она выходит на первый ряд. Чем вы это объясняете? Спасибо. 예, 저는 영화를 찍을 때 항상 이미지도 중요하고 스토리도 굉장히 중요하다고 생각합니다. 근데 피에타 같은 경우는 우리 한국의 그런 공장지대 거기에 이미지도 굉장히 중요하게 표현되고 있고요. 또
또 공장지대 안에 사는 사람들의 이야기도 굉장히 중요하게 표현되고 있습니다. 피에타라는 영화는 그냥 단순하게 단순한 문제 영화가 아니고 크게 이제 세 개의 그 주제가 있는데 첫 번째가 돈이고 두 번째가 가족, 세 번째가 종교, 이 세 가지의 주제를 가지고 있는 그런 영화라고 생각합니다. Во всех моих фильмах одинаково большую роль играет и картинка, и история, заложенная в основу фильма. В картине «Пиета» основное участие занимает индустриальная зона около ручья Чунчонг, однако и большую роль играет история тех людей, которые работают на этих заводах. В этом фильме затронуты многие мировые проблемы, глобальные проблемы, в том числе три главные – это деньги, семья и религия. Ничего не слышно, извините. Ну, фестивальный успех ваших фильмов и то, что у вас конкурсы больше, как подстегивает вас на сайте, вам вообще все равно, или вы по какой другой причине развиваетесь? 국제영화제라는 게 어쨌든 저를 제 영화를 알려준 중요한 계기가 된 것 같아요. 세계 영화제들이 아마 그렇지 않았다면 한국에서 제가 영화를 계속 만들 수 없었을 수도 있다는 생각을 해요. 어쨌든 제 영화가 국제영화제에서 주목을 받고 또 상을 받고 그러면서 제 영화가 많이 세일이 되고 그래서 아마 러시아에서 제 영화를 상영할 기회가 많았던 것 같고요. 유럽이나 미국이나 많은 나라의 아트하우스에서 제 영화가 상영될 수 있는 기회를 얻은 거고요. 그러니까 국제영화제가 저한테는 제 영화를 알릴 수 있는 중요한 기회였다는 것은 맞는 것 같습니다. Для меня международные фестивали я акцентирую очень способом для того, чтобы показать, продемонстрировать всему миру свои фильмы. Если бы мои фильмы показывались только в Корее, возможно, у них, скорее всего, к ним не был бы проявлен такой интерес, и я бы не получила такого количества всяческих наград. Сейчас мои фильмы пользуются большим спросом от авторов кинематографа в Европе и в Америке, и в том числе в России. И для меня международные фестивали являются в первую очередь возможностью демонстрировать их всему миру. Можно, да? Добрый день. Герой «Пиеты» очень жестокий человек. Скажите, пожалуйста, это 100% выдуманный персонаж или вы все-таки встречали таких в реальной жизни? И как следствие, как вы считаете, жестокость человеческая – это врожденное качество или все-таки приобретенное? В каждом ли человеке она есть, и можем ли мы что-то сделать, чтобы ей противостоять? 피에타의 영화를 이제 보면 초반 한 20분 정도, 영화 시작 20분 정도가 굉장히 이제 보면은 많이 폭력적이고 잔인한 장면들이 있습니다. 이제 그 장면 때문에 많은 분들이 영화를 이렇게 끝까지 안 보는 분들도 있더라고요. 근데 저는 이제 그런 장면들이 이 영화에서 필요한 것은 우리가 이제 흰색을 말하기 위해서는 검은색을 말해야 될 때가 있다고 생각합니다. 표현에 있어서 검은색을 말하기 위해서는 흰색을 말해야 될 때가 있고 평화를 말하기 위해서는 폭력을 말해야 될 때가 있다고 저는 생각합니다. 그런 의미에서 아마 피에타도 어떤 그런 영화의 어떤 드라마 트루기를 위해서 그런 구조를 가지고 있는데 저는 그 지점이 저도 많이 마음이 아프지만 그것을 통해서
이 영화의 어떤 메시지를 전하는데 저는 필요한 부분이라고 생각을 했고요. 그리고 사람이 근본적으로 악하다라고 생각하지는 않습니다. 그리고 근본적으로 선하다고 생각하지는 않습니다. 우리는 그 살아가는 환경에 따라서 자기 어떤 모습이 만들어지는데, 현대 사회는 돈이라는 어떤 그런 문제 때문에 사람들이 굉장히 위험해져가는 어떤 가족이 파괴되고 개인이 자살하고 이런 문제들이 현대 사회에서 계속 일어난다고 생각합니다. 이 영화처럼 그렇게 잔인한 어떤 표현을 하진 않지만 우리 현대 사회가 살아가는 이미지는 이 영화의 어떤 이미지처럼 어떤 그런 이미지를 갖고 있는 게 아닌가, 저는 그런 생각은 하고 있습니다. Да, сегодня в первые 15 минут фильма вы сможете наблюдать сцены насилия и разной жестокости. И из-за этих сцен многие не досматривают фильм до конца. Однако я считаю, что такие сцены необходимы для этого фильма, точно так же, как для объяснения, для того, чтобы объяснить белый цвет, нужно показать черный цвет. Я использовала сцены насилия, в том числе для драматичности, для достижения драматичного эффекта в своих фильмах. У меня тоже болит сердце, когда я наблюдаю такие фильмы, однако если не досмотреть, если их не преодолеть, невозможно будет понять то сообщение, которое я вкладывала в этот фильм. Я считаю, что люди не рождаются изначально ни добрыми, ни злыми, их делает обстановка, в которой они живут. Многие проблемы возникают из-за денег, в том числе рушатся семьи, некоторые люди кончают самоубийством. И именно такие проблемы современного общества на такие проблемы я хотела бы обратить особое внимание своим фильмам. 파리스 인포메이션 에어리스 연합, 안녕하십니까. 저 연합뉴스, 한국연합뉴스 모스크바 파워입니다. 먼 길 오시라고 수고했습니다. 제가 두 가지 정도 질문을 드리고 싶습니다. 하나는 감독님이 그전에도 여러 번 정도 하시지, 감독님의 영화가 우리 국내보다 오히려 유럽, 특히 러시아 지역에서 굉장히 인기를 얻고 있고 감독님의 팬이 많은 걸로 알고 있습니다. 감독님께서 생각하시기에 그 이유가 무엇인지 그 말씀을 해주시면 좋겠고요. 두 번째 질문은 러시아 영화에 대해서 전반적으로 어떻게 평가하시는지, 러시아 영화 중에서 특별히 좋아하시는 영화, 감명 깊게 보신 영화가 있는지, 러시아 감독 중에서 특별히 아니면 배우 중에서 특별히 좋아하시는 분이 있는지 말씀해 주시면 고맙습니다. 감사합니다. Я перейду вопрос сначала. Большой интерес, первый вопрос, действительно большой интерес к творчеству господина Ким-Ки-дука проявляется в Европе, в России, огромное количество фанатов его творчества. В чем стоит главная причина этого? И второй вопрос, как вы относитесь, как вы оцениваете российский кинематограф, если у вас любимый фильм и любимый актер? 예, 저는 영화라는 역사가 저는 간단하지 않다고 생각합니다. 영화라는 역사는 굉장히 오래됐고 그 안에서 영화가 변해 어떤 그런 시츄에이션이 있다고 생각합니다. 그런 면에서 한국의 영화와 세계 역사의 영화는 조금 차이가 있다고 생각합니다. 개인적으로. 어쩌면 그런 면에서 제 영화가 약간은 세계 영화 역사에서 볼 때 어떤 새로운 독창적인 면이 있고 새롭게 시도하는 어떤 도전이 있고 모험이 있고 아마 그런 부분을 아마 유럽 영화계나 더 나아가서 러시아나 그런 어떤 많은 관객들이 조금 한국과 다르게 지지하는 부분이 있지 않나 이렇게 개인적으로 그렇게 생각을 하고요. 네. 그것은 제 영화가 갖고 있는 것이 간단히 한국적이다라는 지리적 문제가 아니라 인간이라는 보편적 문제를 다루고 있기 때문에, 그리고 인간이 가져야 되는 어떤 가치관이나 어떤 인간이 그 가치와의 어떤 인간적인 어떤 그런 고민들이 제 영화에 많기 때문에, 그리고 그런 부분들을 공감하기 때문에 어쩌면 제 영화가 유럽을 비롯한 전 세계 많은 나라들에서 상영이 되고 또 다른 평가를 받는 것이 아닌가 그렇게 생각합니다. 그런데 그것이 한국이 이해 못해서 유럽이 이해한다는 그런 차원보다는 영화의 역사에서 보면은 어떤 그런 기존의 영화 역사에서 가진 어떤 그런
역사 안에서 볼 때 약간 새로운 면들이 있지 않았나, 제 영화가. 그런 평가가 아닌가 생각합니다, 개인적으로. 첫 번째 질문입니다. Сейчас в современном кинематографе непростая ситуация. Я вообще не считаю, что кино это простое занятие. Действительно существует очень большая разница между международным кинематографом и корейским. Это большей частью связано с историей зарождения кино в европейских странах. В моих фильмах преобладают не моральные проблемы всего человечества, а скорее личные проблемы человека в современном обществе. Но я не могу сказать, что мои фильмы не пользуются популярностью в Корее из-за этого. Скорее так и сложилось, что у них есть какие-то новые стороны, которые, может быть, больше понимают в Европе, а не в Корее. 그리고 좀 더 한국 영화, 한국에서 저를 보는 관점의 차이를 조금 더 말씀드리면 한국에도 분명히 제 영화를 좋아하는 굉장히 많은 그 영화 관객들이 저는 있다고 생각합니다. 그리고 외국에도 있고요. 이 차이가 어디가 더 제 영화를 좋아하고 어디가 싫어한다는 의미보다는 제 영화의 어떤 표현이나 주제들이 그 어떤 분들은 다 한국이든 유럽이든 똑같이 저는 공평하게 보고 있다고 생각합니다. Также я хотела бы отметить, что в Корее многие люди хорошо относятся к моим фильмам. Я знаю, что много любителей и среди соотечественников. Однако главное это то, какие темы затрагиваются в моих фильмах, и то, что одинаково к ним относятся представители разных наций. 러시아 영화에 대해서는 제가 많이 보진 않았지만 굉장히 훌륭한 감독님들이 많이 계시다는 걸 알고 있고요. 소콜프 감독님도 그 중에 하나고요. 그 감독님 영화도 굉장히 저한테는 좋은 영화였고요. 그 외에도 작년 카자흐스탄 영화제에서 본 그 비트윈이라는 영화가 있죠. 이고르 감독님이었던 것 같은데 어쨌든 그런 영화들도 저한테는 많은 어떤 그 의미를 준 영화들이고요. 또 그 외에도 뭐 버전으로 가면 굉장히 좋은 영화들이 많이 있었다고 생각합니다. 그러니까 그 러시아 영화하고 제 영화를 굳이 비교할 어떤 그런 건 아니지만 러시아가 영화뿐만 아니라 문학에서도 굉장히 위대한 국가이고 또 그런 어떤 기본 어떤 그 바탕을 통해서 그 영화를 이해하는 특히 제 영화를 이렇게 받아들이는 그것도 유럽하고는 좀 틀린 면이 있다고 생각합니다. 아까도 이제 다른 인터뷰에서 말씀드렸다시피 유럽이 제 영화를 머리로 받아들인다면 러시아는 가슴으로 받아들이는 관객들이 아닌가. 아마 그것은 굉장히 큰 차이가 있다고 저는 생각합니다. 그런 면에서 저는 러시아에서 제 영화가 보여지고 관객들이 제 영화를 보고 또 그런 어떤 환경이 만들어지는 건 굉장히 저한테는 감사한 일이라고 생각합니다. Я, к сожалению, не имела возможности смотреть много российских фильмов, однако я знаю, что в России много хороших режиссеров, в том числе Соколов, я не могу извините, пожалуйста. В прошлом году я был на фестивале в Казахстане и смотрел там фильм «Битвин», мне тоже очень понравился, он произвел на меня большое впечатление. Однако я считаю, что не нужно сравнивать мои фильмы с фильмами российского производства. В Корее, в России великая культура, и не только кинематограф. И, как я уже сказала в предыдущем интервью, существует большая разница между Европой и Россией. В Европе мои фильмы воспринимаются в первую очередь головой, а в России мои фильмы люди воспринимают сердцем и душой. И сегодня я хотела бы, чтобы зрители создали особую обстановку и насладились при просмотре моих фильмов. Господин Ким, ваши фильмы поднимают очень серьезные проблемы, заставляют зрителей думать, задумываться о чем-то. А как вы относитесь к развлекательному кино? И, может быть, вы сами как зритель смотрите какое-то развлекательное? Или вам это совершенно неинтересно, это совершенно вне сферы ваших творческих искателей?
예, 저는 한국에는 굉장히 많은 오락 영화들이 상영을 하고 있어요. 뭐 헐리우드 영화들도 굉장히 많고요. 또 한국에서 만들어진 어떤 즐거운 영화들도 굉장히 많아요. 저도 분명히 그런 영화들을 보고 있고요. 그러나 저는 우리 현실을 살아가는 많은 사람들은 굉장히 일을 하고 굉장히 하루하루가 피곤한 어떤 사람들 입장에서는 오락 영화가 저는 분명히 필요하다고 생각해요. 예. 그러나 그 오락 영화가 줄 수 있는 한계가 저는 있다고 생각해요. 오락 영화가 관객들한테 주는 한계는 즐거움과 웃음과 감동일지 모르지만 저는 그걸로 모든 영화가 다 이렇게 표현되는 건 아니라고 생각해요. 그러니까 제 영화가 보기 힘들고 주제가 무겁고 또 이미지가 굉장히 아픈 어떤 영화 이미지가 많지만 결과적으로 우리가 인간으로서 현대사회를 어떻게 살아가야 하는지에 대한 질문을 저는 던지는 영화도 굉장히 중요하다고 생각해요. 그러니까 오락 영화를 만드는 많은 감독들이 있겠지만 저는 티에타라든지 제가 이전에 만든 제 영화들의 어떤 주제들을 말하는 감독으로서 제가 영화를 만든다는 것에 또 그것이 영화의 한 중요한 역할이라고 저는 믿고 있습니다. Действительно, сейчас очень много развлекательных фильмов и в Корее, и произведенных в Голливуде. Я тоже их смотрю порой, но я считаю, что они играют очень большую роль для людей, которые работают в фильмах, каждый день устают. Для них именно нужно что-то легкое, веселое. Однако этим ограничивается роль развлекательного кинематографа. Мои фильмы, их тяжело смотреть, они затрагивают очень глубокие темы, приносят боль зрителям. Однако именно такие темы я бы хотела затрагивать в своем творчестве, о том, как люди живут, как они должны жить в современном мире. И несмотря на то, что много развлекательных фильмов сейчас производится, но мои фильмы, в том числе и «Пьета», играют другую, но от этого не менее важную роль в современном кинематографе. Сегодня вы проведете еще и мастер-класс. Понятно, что за 1,5 часа научить ничему нельзя, но какие главные темы вы собираетесь поднять в своем выступлении перед студентами? 저는 최근에 제가 만든 피에타라는 영화는 제작비가 많지 않았어요. 제작비가 약 1억 5천만 원 한국 돈으로 아마 미국 돈으로 10만 달러, 10만 달러 정도의 어떤 제작비가 들어왔는데 그 영화의 어떤 제작비는 많은 건 아니에요. 한국 영화 한정에서는. 그렇지만 그 영화가 가진 의미나 그 영화가 보여지는 나라는 굉장히 저는 많을 거라고 생각해요. 앞으로 그 영화가 많은 나라에 이렇게 판매가 됐고 아마 올해와 내년에 많은 나라에서 개봉을 하게 될 것 같아요. 제가 이 말씀을 드리는 것은 영화는 돈으로 만드는 것이 아니라는 얘기를 드리고 싶어서 이제 이 말씀을 드리는데 요즘에는 디지털 카메라도 많고 그리고 피에타라는 영화를 찍은 카메라는 캐논 마크2라는 카메라예요. 캐논 마크2는 비용이 굉장히 많이 안 드는 카메라고 그 카메라로 이 영화를 찍었어요. 그러니까 요즘에는 어떤 많은 제작비가 들지 않아도 영화를 찍을 수 있는 시대가 왔고 그렇게 해서 자기가 할 수 있는 감독의 어떤 표현을 할 수 있는 시대라고 생각해요. 이제 그런 점에 대해서 영화는 돈이 아니라 열정과 가슴으로 찍는 것이다. 이런 얘기를 좀 해줄 수 있지 않을까 그렇게 생각합니다. В своем фильме «Пьета» действительно он был снят на очень небольшой бюджет, всего 100 тысяч американских долларов. По сравнению с другими корейскими фильмами это очень небольшая сумма. Однако в этом фильме заложен большой смысл. И сейчас будет проходить премьеры во многих странах и в конце этого года, в начале следующего. И я считаю, что кино снимается не благодаря деньгам.
Этот фильм «Пиета» тоже был снят на не самую дорогую камеру, когда Марк 2, и для этого не требовалось больших денег. Я считаю, что сейчас пришел период малобюджетного кино, когда кто угодно может купить неплохую камеру и снять на нее все, что он захочет сам. Кино — это не деньги, это в первую очередь страсть и душа и желание режиссера. С тем, что знаю, что вначале вы начинали как художник, те художественные традиции, которые оказали существенным влиянием на кинематограф, на фильм, на их поэтику. А второй вопрос связан с тем, что не было никогда соблазна интересоваться видеоартом, да? То есть почему, скажем, эта область, насколько она не была интересна? Интересно, почему? 예, 제가 그림을 이제 오일 페인팅을 좀 뭐 한 오랫동안 그렸는데, 그리고 프랑스에서 그림을 약 2년 동안 그렸고요. 근데 제가 화가로는 크게 이렇게 제 그림이 알려지진 않았어요. 근데 어쨌든 그런 그림을 그린 경험들이 영화에는 많은 도움이 되고요. 특히 화가들 중에는 뭐 에곤 실레라든지 크리스토프 클림트라든지 이런 분들의 그림들이 저한테는 굉장히 많은 영향을 끼친 것 같아요. Да, я начинала писать музыкальными красками, долгое время занималась именно этим, в том числе 2 года, когда жила во Франции. Однако будучи художником, я не получила такой большой популярности. Для меня оказали большое влияние такие художники, как Климт. 네, 그리고 그 비디오 아트에 대해서는 제가 해본 적은 없지만 굉장히 그 관심은 있어요. 관심은 있고, 어쨌든 저는 영화라는 걸 찍기 때문에 지금 그 비디오 아트라는 어떤 미디어 표현에 대해서는 아직 저는 뭐 그렇게 해보진 않았지만 미래에 거기 어떤 주제가 있다면 한번 해볼 수 있지 않을까 생각합니다. Я, к сожалению, ни разу не пробовала заниматься видеоартом, но у меня есть к этому интерес. Сейчас я создаю фильмы, и в будущем, если у меня будут какие-то идеи, я бы с удовольствием занялась видеоартом. Можно два вопроса? В ваших фильмах много молчания, которое очень интересно считывать. Скажите, пожалуйста, каково ваше обоснование? Почему так? И если в Корее такая поговорка, как в России, слово серебро, а молчание золото. И еще один вопрос. Если бы вас спросили, какой вы человек в большей степени, мягкий или жесткий, что бы вы ответили? Спасибо. 영화에서 대사, 말, 언어. 영화에서 언어는 때로는 굉장히 필요하다고 생각합니다. 예를 들어 그 미국 감독이 영화 뭐죠? 우디 앨런 감독 영화를 보면 굉장히 많은 다이얼로그가 있고 또 그것이 많은 의미를 전달하는 경우가 있고요. 저는 이제 뭐 트리 아이언, 빈집, 그리고 디 아일 섬, 그리고 배드가이, 나쁜 남자 이런 영화들은 대부분 대사가 이제 없죠. 대사가 없고 액션으로만 이렇게 이루어졌는데, 그것도 저는 많은 영화의 의미를 전달하는데 중요한 어떤 그 메시지를 준다고 생각합니다. 이렇게 좀 전에 말씀하신 것처럼 러시아에서는 말이 있는 게 은이라면 말이 없는 건 금이다. 한국에도 그런 말이 있습니다. 한국에도 침묵은 금이다. 말하지 않는 것은 금이다라는 표현이 있습니다. Я считаю, что реплики нужны и очень важны в фильмах. Например, у американского
реален, много диалогов, и они передают основной смысл, основной смысловую нагрузку любого фильма. Однако в моих фильмах «Пустой дом», «Плохой парень» главный смысл несут именно действия. Основная смысловая нагрузка не на репликах героев. В Корее тоже есть такая поговорка, очень похожая, да, звучит как молчание. 제 성격은 굉장히 명랑한 성격입니다. 이렇게 잘 웃고 사람들하고 있을 때 잘 사람들을 웃기고 굉장히 유쾌한 그런 성격입니다. Я бы сказала, что у меня очень яркий характер, я много смеюсь и очень много стараюсь сидеть людей вокруг себя. И очень хочу быть яркой и светлой личностью. Здравствуйте, приятно снова видеть вас. У меня такой вопрос в Венеции. Вы говорили, что получил золотой глоб, вы говорили, что, возможно, это как-то повлияет на судьбу фильмов, подобных «Питье» в Корее, в прокате. И интересно, насколько действительно повлиял фестивальный успех на то, как фильм прокатывался в Корее. И также я знаю, что вы пишете сценарий нового фильма. Можете ли что-то о нем рассказывать? Можете ли что-то рассказать, если это возможно? И было ли проще благодаря успеху в Венеции как-то найти партнеров, не знаю, инвесторов на новый фильм? 피에타라는 영화가 이제 아마 베니스에서 상을 받지 않았다면 아마 한국 극장에서도 많이 상영을 못했을 거예요. 어쨌든 베니스에서 주목을 받고 그랑프를 받으면서 한국에서 개봉하는 극장 수도 많이 늘어났고 관객들도 굉장히 많이 보게 된 계기가 된 건 사실인 것 같아요. 그걸 통해서 오랑이 영화가 아닌 피에타가 한국에서 많은 사람들이 볼 수 있는 기회가 주어진 것에 대해서는 아마 상을 받았기 때문에 가능하지 않았나 개인적으로 생각하고요. 그러나 그걸 떠나서 피에타라는 영화가 가진 그 중요한 메시지는 돈이 인간관계를 파괴하는 어떤 그런 거에 대한 메시지가 있기 때문에 그 부분에 있어서는 우리가 한 번 정도 돈이라는 것에 대해서 생각해볼 어떤 중요한 계기가 되지 않았나 이렇게 생각합니다. Вы правы, если бы в Венеции я не получила гран-при и другие призы, я уверена, что в Корее моими фильмами так не интересовались. Сейчас, в том числе, уже была премьера, пользуется успехом этот фильм, и он не является развлекательным, как большинство корейских фильмов, но теперь многие зрители его смотрят и в Корее, и это произошло именно благодаря Венецианскому кинофестивалю. И я думаю, что основной темой его являются деньги, в том числе то, что деньги разрушают человеческие отношения. 그리고 저 개인적으로는 러시아의 한국 영화가 생각보다 유럽보다는 많이 안 알려진 것 같더라고요. 제 영화는 물론 거의 다가 러시아에서 개봉을 했지만 한국에 다른 좋은 감독들이 굉장히 많거든요. 제가 알기로는. 그 감독님들의 영화도 한번 관심을 가지면 제 생각엔 러시아 관객들한테 많은 어떤 영향을 주지 않을까 생각합니다. В России до сих пор неизвестны, широко не представлены корейские фильмы, если исключить мои работы. Однако я уверена, что в Корее много хороших режиссеров, и я очень хотела бы, чтобы и на них обратили внимание российские зрители. 그리고 지금 제가 다음 작품으로 준비하고 있는 것은 마찬가지로 인간의
어떤 그런 존엄성, 우리 인간이 각자 가진 어떤 인간의 가치에 대해서 아마 영화를 하게 될 것 같습니다. 누구나 인간은 존중받아야 된다라는 그런 어떤 주제가 될 것 같습니다. В следующем фильме я бы хотела затронуть такие проблемы, как моральные ценности каждого человека, о том, что каждый достоин уважения. Спасибо большое. Есть еще вопрос? Хотела сказать последний. Ну, давайте. В вас в фильме «Материальная сетевая» есть такое выражение «понравится тебе», ну, оно, кстати, девушки, да? «Понравится тебе, понравится кому-то другому». Скажите, что вам нравится настолько, что вдохновляет вас на создание кино? Спасибо. Что вас вдохновляет? 그 활의 주제는 그랬던 것 같아요. 영화 활의 주제는 이제 나이가 들지만 나이 들어도 어떤 열정이 있어야 된다. 이렇게 활의 그 마지막 라트의 어떤 이렇게 문장이 나오는데 죽을 때까지 활처럼 이렇게 강하게 살고 싶다. 아마 이런 문장으로 이해하실 거예요. 그러니까 저는 영화를 만든다는 것이 제 에너지를 보여주는 거라고 생각해요. 이 사회에. 그리고 반대로 제가 그 에너지로 세상을 살겠다는 어떤 그 강한 저의 어떤 자의식인 것 같아요. 결국 인간은 무엇인가 좋아하지 않으면 살아갈 힘이 없다고 믿어요, 저는. 그러니까 제가 영화를 찍는 것이든 사랑을 하는 것이든 그것은 제가 살아가기 위한 저 자신의 에너지를 운용하는 힘이라고 생각해요. 그런 의미에서 저는 지금 영화가 저에게는 가장 큰 어떻게 보면 힘이자 살아가는 이유가 아닌가 이렇게 생각합니다. Главная идея в фильме «Стрела» состоит в том, что даже когда человек стареет, ему должна быть страсть для того, чтобы он полноценно жил. Главный герой фильма «Стрела», он сильный, остается сильным, как натянутая стрела до самой старости. И на этом можно показать мою энергию, мое отношение к жизни. Я считаю, что если человек не будет чем-то увлечен постоянно, то он не будет сил на полноценную жизнь. И в этом стоит мое главное сообщение для зрителей. Два последних вопроса. Вы? Потом вы. В продолжении вопроса о русском кино, который задавал коллега, хотела спросить, вот вы сказали, что вы используете международные фестивали, чтобы показать свое кино, а используете ли вы для того, чтобы посмотреть чье-то чужое кино, и видели вы, например, фильмы российских режиссеров, например, того же Звягинцева Елену, который соревновался с вами в секции «Особых взглядов» в Каннах в прошлом году, и Кирилла Сведенникова «Измена», который был вашим конкурентом «Золотого льва» в этом году. И смотрите ли вообще работы своих конкурентов, которые в конкурсе? 예, 제가 이제 국제영화제를 가면은 칸, 베를린, 베니스에 이렇게 영화를 가져갈 때는 제 영화만 남한테 보여주는 것이 아니고 시간이 있을 때마다 같은 시대를 사는 다른 감독들의 영화도 항상 이렇게 보는 편이에요. 예, 그래서 그런 같은 시대를 사는 감독들의 영화를 보고 저도 어떤 공감대를 얻고 또 그분들도 제 영화를 보고 공감대를 얻고 그러니까 국제영화제는 제 영화만 보여주는 영화제가 아니라 같은 감독들이 서로의 영화를 보는 어떤 커뮤니티의 그 운동장, 커뮤니티의 그 공간
같다는 그런 생각을 개인적으로 합니다. 그리고 말씀하신 감독님들의 영화는 제가 보지 못한 것 같아요. 기회가 되면 찾아보겠습니다. Я всегда смотрю работу других авторов, в том числе и на Каннском фестивале в Берлине, и в Венеции. Я особое внимание обращаю работу своих конкурентов. Я считаю, что международные фестивали можно оценить как какое-то общество режиссеров, которые смотрят фильмы друг друга и вдохновляются этим. Что касается вышеупомянутых Звягинцева и Слепникова, я, к сожалению, их работу еще не видела, но с удовольствием найду и посмотрю. Скажите, пожалуйста, ваши фильмы обычно изобилуют символами. В новом фильме «Пята» есть ли символы, которые относятся к какой-то корейской культуре? И второй вопрос, если позволите. Ваши фильмы называют притчами. Вы согласны с этой интерпретацией, с этим комментарием к вашим работам? Спасибо. 피에타라는 영화에서 이제 가장 중요한 이미지는 노동자들의 어떤 이미지, 그리고 기계, 머신, 그 프레스, 또 카터, 한국말로 선반, 밀링, 셀을 깎고 셀을 이렇게 가공하는 그런 기계. 그러니까 엄청난 파워가 있는 머신들이 굉장히 많이 나와요. 거기서 사람들이 거기에 손이 잘리고 다리가 잘리고 어떤 기계와 인간의 관계는 무엇인가, 그런 것들이 굉장히 이미지로 많이 충격을 주고 또 영화의 어떤 그런 파워풀한 어떤 이미지를 전달해주고 이제 그런 면들이 이 피에타에서 굉장히 많아요. 결국은 우리가 살아가는 인간들은 어떤 기계의 그 원리 안에 어쩌면 그 비슷한 원리로 우리가 살아가고 있지 않느냐라는 그런 어떤 메시지를 주기 위한 이미지 장치 같아요. Главная картинка, главная идея фильма «Пята» — это труд человека, его отношения с инструментами, с оборудованием. Там присутствуют сцены с разнообразными машинами, с прессами, наковальнями, где людям отрезают руки и ноги. И одна из главных моих идей — показать, в каких отношениях находятся всякие приборы и работники физического труда. И также я хотела бы затронуть такую тему, как неужели люди живут по такому же принципу, как и оборудование. 피에타가 어쩌면 어떤 고백이라기보다는 물론 그 안에 제가 어릴 때 일했던 그 기계들이 제가 이제 그 일했던 공간이죠. 청계천이라는 한국의 어떤 그 기계들의 어떤 그 기계들이 있는 그 지역은 제가 어릴 때 16살 때 거기서 일했던 공간이긴 해요. 그렇다고 제 이야기를 하는 건 아니라 그 한국의 그 기계를 다루는 노동자들의 이야기, 그리고 그 노동자들과 자본의 어떤 그 자본주의에 관한 어떤 돈이 최고가 된 어떤 시대의 노동자들과 돈과의 어떤 관계에 대한 이야기를 하는 것이 피에타의 내용이 아닌가 싶습니다. Касательно темы притчи и признаний собственных, я сам работаю в индустриальном регионе, который находится около ручья Чонгичон в Сеуле с 16 лет. Однако это не моя собственная история. Я бы хотела обратить внимание зрителей на тех людей, которые там работают, на их истории. О том, что в современном мире самое главное место занимают деньги, в первую очередь, и капитализм, и капиталистические отношения. И основная моя идея — показать связь человека и денег. 제가 어제 함부르크에서 여기 모스크바를 갔거든요. 그리고 그 전에 한국에서 이제 제 영화 피에타 개봉을 했고
이제 지금 극장에서 다 끝났어요. 제가 영화를 한 편 만들면 꼭 이렇게 몸살이 걸리거든요. 지금 굉장히 몸살 감기에 제가 좀 이렇게 몸이 힘든데, 그런데도 이렇게 러시아에 와서 러시아 관객들과 이렇게 만나니까 저는 굉장히 즐겁습니다. Я вчера прилетела в Москву из Гамбурга, а до этого состоялась премьера фильма «Пьета» в Корее, а сейчас мы уже закончим, сейчас он уже не идет на корейских кинотеатрах. К сожалению, после каждого своего фильма я заболеваю, сейчас я тоже немного простужен, однако мне очень приятно встретиться сегодня с вами и с российскими зрителями в Москве, я очень рада. 제가 이렇게 여기 계신 분들하고 1대1로 인터뷰를 계속 다 해드려야 되는데 이렇게 단체로 하게 돼서 정말 죄송합니다. Я бы очень хотела с каждым из вас побеседовать лично, провести личное интервью, но, к сожалению, вынуждена ограничиться такой сессией общей. Очень рада. Спасибо большое господину Киму, спасибо большое Александру за перевод. Вам за вопросы. Сейчас у нас будет небольшой протокол вверху. Мы поднимаемся туда. Спасибо большое. 고맙습니다. Стоим, 고맙습니다.